После замены цепей, причина основная была замена цепей, смущал вот этот вот звук. Металлический стук такой. Но после замены цепей он остался. Было решено, в общем, менять толкатель ТНВД. Вот он, толкатель ТНВД. Только оригинальный. Цена на июль 24 года 14,5 тысяч рублей. Стоит он за ТНВД. Для этого я пока отодвинул патрубки. Сниму вот этот разъем. Так. Сниму вот этот вот разъем. Надо будет открутить. Да, здесь все трубки топливные. Трубки топливные на 14, на 17 ключ. Но перед этим нужно будет отключить ТНВД. Тут предохранитель стоит на 30 ампер. В общем, вот этот вот предохранитель мы отсоединяем. На всякий случай вот этот отсоединю. Это чтобы не срабатывал ТНВД. Какой-то из них, точно не помню. Ну, сейчас отсоединю оба. Ошибки, если что, скинуть можно. Шнур есть. Ну и что дальше? Начинаем разбирать.